час зачатия я помню не точно, значит, память моя однобока. Но зачат я был ночью порочно и родился на свет не до срока. Я рождался не в муках, не в злобе, 9 месяцев — это не лет. Первый срок получил я в утробе, ничего там хорошего нет. Спасибо вам, вредители, что плюнули, задумали, что вдруг мои родители зачать меня задумали. Все времена укромные, теперь почти былинные, когда срока огромные, брели в этапы длинные, их брали в ночь зачатия, а многих даже ранее. А вот живет же, братья, моя честна компания. Ходу, думушки резвые, ходу! Слово, строченьки милые, слово. Первый срок получил, первый раз получил я свободу. По указу от 38-го, знать бы мне, кто так долго мурыжил. Отыгрался бы на подлеце, но родился, и жил я, и выжил. Дом на Первой Мещанской в конце. Там за стеной, за сеточкой, за перегородочкой, соседочка с соседушкой баловались водочкой. Все жили скромно вровень так. Система коридорная, на 38 комнатах всего одна уборная. Там на зуб не попадал, не белась ладеечка. Там я доподлинно узнал, почем она копеечка. Не боялась сирены соседка, и привыкла к ней мать понемногу. И поливал я здоровый трехлетка на воздушную эту тревогу. Да не все то, что сверху от Бога, и народ зажигалки тушил, и как малая фронту подмога. Мой песок и дырявый кувшин, и било солнце стрелуча сквозь дыры крыш просеяна на Евдоким Кириллыча и Кисю Моисеевну. Она ему как сыновья, да без вести пропавшие. Эх, Киська, мы одна семья, вы тоже пострадавшие. Вы тоже пострадавшие, а значит, обрусевшие, мои без вести павшие, твои безвестно севшие. Я ушел от пеленок и сосок, поживал не забыт, не заброшен. И дразнили меня недоносок, хоть был я нормально доношен. Маскировку пытался срывать я, пленных гонят, чего ж мы дрожим. Возвращались отцы наши, братья, по домам, по своим да чужим. У тети Зины кофточка с драконами да змеями, то у папулы Вовчика отец пришел с трофеями. Трофейная Япония, трофейная Германия, пришла страна Лимония, сплошная чемодания. Взял у отца на станции погоны словно царские, а из эвакуации толпой валили штатские. Огляделись они, оклемались, похмелились, потом протрезвели, и оплакали те, кто дождались, не дождавшиеся отревели. Стал метро рыть отец Витин с Генкой. Мы спросили, зачем, он в ответ, мол, коридоры кончаются стенкой, а туннели выводят на свет. Пророчество папаши, но не слушал Витька с корешем. Из коридора нашего в тюремный коридор ушел. Да он всегда был спорщиком, припорт к стене откажется. Прошел он коридорчиком и кончил стенкой, кажется. Но у отцов свои умы, а что до нас касательно, насматривались мы уже самостоятельно. Все от нас до почти годовалых толковищи вели до кровянки, а в подвалах и полуподвалах ребятишкам хотелось под танки, не досталось им даже по пуле. Время слухи жили да тужи, не рискнуть и дерзнуть, но рискнули из напильников делать ножи. Они воткнутся в легкие, поднят никотина черные, по рукоятку легкие, трехцветные наборные, дела сменные, сопливые острожники, на стройках немцы пленные, на хлеб меняли ножики, сперва играли в пальники при стенах с крохоборами,
И вот ушли романтики с подворотен в городе. Было дело, и были подвалы, было время, и цены снижали, и текли куда надо каналы, и в конце куда надо впадали дети бывших старшин до майоров, до ледовых широт поднялись, потому что из тех коридоров им казалось подручнее вниз